Общежития в Средневековье существенно отличались от современных студенческих общак и были связаны не только с университетами, но и с монастырями. Для начала университеты были совсем не теми, что сейчас. Это скорее были сообщества, где были желающие обучаться и обучать. Общежития играли важную роль в обеспечении жилья не только студентов, но и путников, паломников и духовенства. Кстати, общежитие на английском языке звучит как dormitory, и на многих европейских языках звучит похоже. Оно пошло от латинского dormitorium, что дословно значит комната для ночлега. Оно же, в свою очередь, произошло от dormire, то есть спать. Вы на канале Smaps Education, самом международном канале об образовании. Здесь мы рассказываем про учебу за рубежом, о возможностях построить карьеру за границей, об особенностях жизни в разных странах, личностях и компаниях, у которых есть чему поучиться. Этот выпуск будет немного необычным. Мы все так же будем говорить о студентах и общежитиях, но уже о средневековых. Вы узнаете, что подразумевалось под стипендиями в средние века и что гласил средневековый свод правил касательно жизни в общежитии. Церковные и монастырские общежития были распространены вдоль паломнических маршрутов, где могли оставаться ищущие убежища и духовного обучения. В одной комнате могли размещаться несколько человек, часто спящих на простых подстилках или общих кроватях. В качестве источника света использовались свечи или масляные лампы. Санитарные условия были далеки от современных стандартов. Часто жильцы использовали общественные бани или естественные водоемы. Питание было максимально простое, в форме общих трапез: хлеб, каши, бобы, в редких случаях мясо и рыба. Общежития в Средневековье имели собственные правила и уставы, управлялись старшими студентами или назначенными надзирателями. Правила регулировали поведение, учебные обязанности и взаимоотношения между жильцами. Правила приема в общежитии и проживания в нем сохранились до сих пор при Фрайбургском университете в статуте Собрания мудрости. Тогда, правда, это был небольшой колледж для бедных, но талантливых студентов. Основан он был в 1497 году доктором богословия Иоганном Керрером. Сам Керрер во времена студенчества особо финансами не располагал и, как никто другой, понимал студентов. Видимо, студенчество на протяжении веков было бедным, независимо от страны и эпохи. Поэтому он решил предоставить молодым людям возможность обучаться бесплатно. Колледж был совсем небольшой, в него можно было принять максимум 12 студентов, которым давали бесплатный кров и питание. Чтобы стать кандидатом на зачисление, необходимо было быть рожденным в законном браке, неженатым, здоровым и даже покладистым. Итак, какие же правила проживания были прописаны в статуте? Комнаты должны были содержаться в чистоте и порядке. Обязательно должна была быть заправлена кровать. В колледже строго запрещалось играть в карты, кости и другие азартные игры. В шахматы можно. Нельзя приводить на территорию общежития подозрительных женщин. Запрещалось распевать песни на вульгарных языках, то есть на любых языках, кроме латыни. Играть на музыкальных инструментах тоже было нельзя. Можно подумать, что это было запрещено, так как после 23 люди спят. Но в своде правил было сказано, что это потому, что порок зачастую проникает в чистые сердца молодых людей под видом веселья. Даже драки официально были запрещены. Но, конечно, уже во времена Средневековья студенты жили веселой жизнью, забивая иногда на правила. Не зря студенческий гимн на латыни, известный всему миру, содержит такие строки, как «Так давайте же веселиться» «Гуадемус игитур». А итоговые экзамены в университете, например, когда состоялся спор, который был обязательной частью экзамена, могли закончиться дракой, несмотря на запреты драться. Интересно, может, выражение «защищать диплом» пошло с тех времен, когда настоять на своем можно было буквально с применением физической силы. Отправимся в Рим. Там были свои стипендии, так называемые папские бенефиции. А там, где была сильна светская власть, студенты вузов могли положиться на помощь от коммуны города, короля или императора. Но тогда, после получения диплома, выпускники должны были вернуть должок, проработав на службе. Так что целевые места тоже появились еще
еще тогда. Средневековые студенты также искали подработки. Часто они выступали в качестве секретарей и переписывали книги, которые в то время изготавливались только вручную. Денег, правда, все равно едва хватало. Некоторые студенты слезно просили в письмах своих родителей помочь им финансово. Но еще можно было попросить освобождения от платы за учебу. Сохранился даже статут факультета искусств Пражского университета от 1367 года, где есть образец заполнения заявления на финансовую помощь. Звучало такое заявление примерно так: «Господин декан и мои учителя, ради Господа прошу, чтобы вы освободили меня от платы, которую должен заплатить факультету, потому что, говоря по совести, я не имею в настоящее время для дальнейшей жизни, кроме книг и одежды, каких-либо вещей, которые стоят 3 копы грошей или 12 флоринов. Но как только буду иметь вещи такой цены, охотно и без промедления заплачу». Но уже и тогда существовал блат. Бесплатные места чаще всего перепадали детям профессоров, а потому на факультете оставалось всего 1-2 места для реально бедных студентов. Кстати, раньше колледжи как раз и выполняли функцию общежитий. Тогда они назывались коллегиями, и их создавали специально при учебных заведениях, чтобы студенты могли там не только жить, но и помогать друг другу. Постепенно в такие колледжи переметнулись и преподаватели, так как для них это тоже было более выгодно, чем арендовать квартиру, и более быстро, чем если ехать с другого конца города на лекцию. Постепенно в таких колледжах стали появляться библиотеки и места для студенческих подработок. В общем, университетские городки и кампусы, которые мы знаем с вами сегодня, были уже тогда. Само слово колледж происходит из французского языка от слова collège, которое в свою очередь восходит к латинскому collegium. Латинское слово collegium образовано от collegere, что означает собирать вместе. В средние века в Европе под словом колледж начали понимать образовательные учреждения, ассоциирующиеся с университетами. Эти институты предназначались для обучения студентов в различных научных и профессиональных областях. Со временем слово колледж стало употребляться в английском языке. Давайте с вами отправимся в Англию. Магдален колледж в Оксфордском университете был основан в 1458 году, и Кингс колледж Кембриджского университета был основан в 1441 году. Они являются примерами учебных заведений, в которых общежития играли ключевую роль в обеспечении жилья для студентов. Эти колледжи предоставляли место для проживания, обучения и религиозных практик. У нас на канале SMAPS Education есть отдельный выпуск про Оксфордский университет, где ваш рассказчик провел некоторое время. Посмотрите выпуск по ссылке в описании, так вы узнаете больше об Оксфорде, его устройстве и увидите, что представляют собой его современные общежития. В средневековый период типичная планировка Оксфордского колледжа представляла собой четырехугольник, окруженный зданиями, вокруг которого располагались основные жилые кварталы. Сами общежития обычно располагались в этих зданиях. Студенты спали на простых деревянных кроватях, возможно, с соломенными матрасами, и пользовались свечами для освещения. Из средневековой Англии давайте отправимся во Францию. Сорбонна была основана в 1257 году как теологический колледж и со временем превратилась в один из важнейших центров образования в Европе. Сорбонна была основана Робертом де Сорбоном, капелланом и духовником короля Франции Людовика IX. Как и другие средневековые университеты, Сорбонна предоставляла своим студентам жилье в общежитиях или жилых залах. Эти общежития, как правило, были простыми и строгими, что отражало аскетичный образ жизни, связанный с академической и религиозной жизнью в средние века. Из Франции отправляемся в Италию. Болонский университет. Он был основан в 1088 году и считается старейшим университетом в мире. Болонский университет был основан в средневековый период, когда концепция университетов еще только формировалась. Первоначально в университете не было выделенных зданий для кампуса, и студенты и преподаватели собирались в арендованных помещениях или общественных местах для проведения лекций и дискуссий. По мере роста популярности Болонского университета начали появляться колледжи. Эти колледжи предоставляли студентам жилье, в том числе общежития
общежития или жилые помещения, где могли жить и учиться ученые. А что же насчет паломников? Мон-Сен-Мишель во Франции, знаменитый своим уникальным расположением на острове, предлагал жилье для паломников и монахов. В средние века монастыри часто предоставляли убежище путешественникам и служили центрами образования и сохранения знаний. В монастыре проживала община монахов-бенедиктцев, которые жили в соответствии с уставом святого Бенедикта, в котором особое внимание уделялось молитве, труду и совместной жизни. Монахи Мон-Сен-Мишеля жили в простых спартанских помещениях монастырского комплекса. Общежития на Мон-Сен-Мишеле были не только местом для сна, но и местом для духовных размышлений и созерцания. Монахи соблюдали период тишины и уединения. Друзья, спасибо вам большое за просмотр. Не забудьте поставить этому видео лайк, если вам понравилось. Напишите в комментариях, какую тему вы хотите увидеть в следующем выпуске. Подписывайтесь, если вы на канале впервые. И уже совсем скоро вас ждут новые полезные ролики из мира зарубежного образования.